Предлагаю тебе небольшую практику, которая позволит успокоить твое сердце через расширение сердечного центра. Также соединиться со своей душой, ведь нет ничего прекрасней, чем ощущать связь со своей душой. Ты уже знаешь, что ты находишься в энергетическом поле, которое позволяет расширять свои возможности. Начинаем. Сядь или ляг поудобнее, чтобы ноги и руки не были скрещены. Все в свободном положении. Почувствуй свое тело, как каждая часть соприкасается с какой-то поверхностью. Ощути это прикосновение в одном моменте, как прикасаются твои ноги, руки, голова, спина с поверхностью. Все мысли твои уходят, растворяются. И обрати свое внимание на дыхание. Сделай глубокий вдох, выдох. Почувствуй, как расслабляется твое тело с каждым выдохом. С каждым выдохом уходит все напряжение. Тебе становится легко. Сделай глубокий вдох, выдох. Вся тяжесть, напряжение уходит из твоего тела, и тебе становится легко и спокойно. Ты чувствуешь, как твои ноги соединены с землей и невидимыми нитями уходят в землю, соединяясь с центром земли. Сделай глубокий вдох и выдох. Сделай глубокий вдох и выдох. А сейчас представь себе комнату. Я не знаю, какая она твоя комната. Большая она, маленькая, светлая или темная. Находится она в многоэтажном доме или в деревенской избе. Возможно, это тронный зал. Возможно, это маленькая комната во дворце. Неважно. Ты просто видишь эту комнату. Рассмотри ее стены. Может быть, там есть мебель. Может быть, там есть картины. Присмотрись. Сделай глубокий вдох и выдох. А сейчас представь себя камином. Именно камином. Ты камин. Присмотри себе место в этой комнате, где ты, камин, можешь расположиться. Место, которое тебе больше всего нравится. Нравится в этой комнате. Слева, справа или посередине. Сделай глубокий вдох, выдох. Поисследуй себя. Какой ты камин? Из чего ты состоишь? Как ты выглядишь? Из какого материала? Большой ты камин, маленький. Сделай глубокий вдох, выдох. Вдох, выдох. И сейчас ты видишь, что в камине появились дрова. Посмотри, какие это дрова. Возможно, это березовые поленья
Большие они, маленькие. Возможно, это тоненькие лучинки. Как они выглядят? Сухие или мокрые? И ты видишь, как кто-то поднес огонь, и дрова разгорелись пламенем. Глубокий вдох, выдох. Понаблюдай, какое это пламя. Высокое, низкое, горит ярким пламенем, светом или немного тлеет. Понаблюдай, поисследуй. Вдох, выдох. И к тебе приходит понимание, что ты камин и даешь людям тепло и свет. Ты понимаешь, что даешь свет и тепло. Тепло и свет. И ты ничего не просишь взамен, ничего не ждешь. Просто даешь свет и тепло. Тепло и свет. Ты понимаешь, что у тебя такая особенность, твое дело жизни, твое предназначение – давать людям свет и тепло. Это важные функции камина, которые ты сейчас понимаешь и осознаешь. Вдох, выдох. Чувствуй это состояние, когда ты отдаешь. Посмотри вокруг. И где-то находится дверь. Она открыта. А за ней ты видишь людей. И ты разрешаешь войти людям в эту дверь. Войти всем, кто этого захочет. Нет, ты не приглашаешь, а разрешаешь войти тем, кто нуждается в этом, кто хочет войти. Вдох, выдох. Ты камин, ты даешь свет и тепло. Ты можешь легко делиться своей функцией, согревать и освещать. В комнату открыта дверь с твоего позволения. И это разрешение для тех, кому необходимо. Глубокий вдох, выдох. Обрати свое внимание на тех, кто вошел в комнату, на твое разрешение, отдавая ответственность каждому, кто хочет или не хочет воспользоваться твоим теплом и светом. Каждый понимает, есть открытая дверь, есть тепло, есть свет. Вдох, выдох. Посмотри, много или мало пришло людей. Возможно, ты кого-то знаешь. Возможно, все тебе не знакомы. А возможно, нет никого. Это не важно. Важно то, что ты понимаешь и знаешь. Ты выполняешь свое предназначение. Ты даришь людям тепло и свет. И разрешаешь каждому пользоваться твоим теплом и светом, если им это необходимо. Вдох, выдох. Посмотри, как меняются люди, которые находятся в твоей комнате. Понаблюдай за ними.
как меняется их настроение от твоего тепла и света. Понаблюдай. Ты понимаешь, чем больше отдаешь света и тепла, тем больше тебе возвращается. Понаблюдай за этим процессом. У тебя есть еще немного времени. Сделай глубокий вдох, выдох и потихонечку возвращайся в свое тело. Посмотри на свои руки, ноги, ощути себя. Ты можешь применять эту практику в беседе с собеседником, когда возникает недопонимание или какие-то разногласия. Ты можешь представить себя камином и как ты отдаешь тепло и свет. Понаблюдай, что будет происходить. Поисследуй. Это же интересно. Поделись своими ощущениями и чувствами в комментариях, если будет у тебя на это желание.